До сих пор я всегда непроизвольно вздрагиваю, когда слышу стук. Особенно, если это стук в мою дверь. Этот страх остался со мной с самого детства, и причиной тому не только воспоминания. Случилось это, когда мне было лет 8 или около того. На лето меня, как и многих других детей в то время, отвезли в деревню к бабушке. Ехали мы всего чуть больше часа, но даже это время показалось маленькой мне настоящей пыткой, и в конце концов от скуки я задремала. А приехали мы уже поздно вечером, поэтому, когда бабушка уложила меня спать в гостиной, а сама ушла в другую комнату, я немного полежала, покрутилась с бока на бок, поводила пальцем по ковру на стене, а уснуть так и не смогла, выспалась уже в машине. Свет бабушка давно выключила. Наверное, она уже спала, а мне что было делать? В темноте комната казалась немного жуткой, особенно из-за того, что в самом ее центре, там, где заканчивался ковер, было подполье, которого я боялась больше всего. А вдруг оттуда кто-то вылезет, пока я буду спать? Страх долго не давал мне отвести взгляд от черного квадрата на полу. И в какой-то момент мне даже начало казаться, что крышка слегка приоткрылась. Тут же, соскочив с кровати, я включила небольшую настольную лампу и дрожащей рукой направила ее на пол. Но не показалось. Крышка действительно была открыта, и из глубины на меня сверкнули 2 смеющихся глаза. «Дашка, я так и знал, что это ты приехала!» Послышался снизу знакомый голос. «Пашка, ты как тут оказался?» Закричала я на него, светя настольной лампой в его довольное лицо. Как же он меня напугал. Что он вообще забыл в чужом подполье? «Тише, а то твоя бабушка еще услышит и выгонит меня». Крышка бесшумно опустилась на пол, и из подполья вылез Пашка, мой друг детства. «Ты что, все время там сидел? А когда залезть успел? Наверное, когда бабушка нас встречать выходила, да? Ты не знаешь, что ли?» Удивленно спросил мальчик вместо ответа. «Там же есть проход с улицы. Широкий такой. А раньше там решетка стояла, а потом ее убрали. Так что с улицы в дом можно прям так ходить. Хочешь, покажу?» «Не-не-не-не-не». Замахала ее рукой, не желая ночью спускаться в темное подполье. «Ну, как хочешь». Пожал плечами Пашка и стукнул ногой по крышке, чтобы закрыть ее плотнее. «Подожди. Вдруг поняла я. Если ты смог зайти сюда с улицы, то вдруг кто-нибудь еще сможет. Дверь хотя бы можно закрыть, а тут никаких замков нет. И правда, а вдруг воры зайдут?» Согласился Пашка. «Давай сверху что-нибудь тяжелое поставим, ну, чтоб крышка снизу не открывалась». «Точно, давай». И стали мы двигать тумбочку. Только вот она оказалась слишком тяжелой даже для нас двоих. К тому же сильно скрипела. Пришлось искать что-нибудь полегче. Пакеты с моими вещами мы с бабушкой решили разобрать утром. Поэтому они до сих пор кучей валялись в углу. Ими мы и закидали небезопасный проход в дом. «Кажется, этого мало. Задумчиво сделал вывод Пашка. Еще стулья есть». Поставили мы их сверху на пакеты, подергали крышку. Вроде не открывается. И, успокоившись, сели играть в морской бой. «А если твои родители заметят, что тебя дома нет?» Спросила я Пашку, глядя на часы, стрелки которых были едва различимы в полумраке. «Уже целых 12 часов. Ругать же будут». «Не будут. Они же спят. Главное не шуметь, чтобы твою бабушку не разбудить». И только он это сказал, как стул соскользнул с кучи пакетов и прокатился по полу. Звук получился неожиданным и громким, но не настолько, чтобы кого-то разбудить. Я вскрикнула от страха, но Пашка зажал мне рот рукой. «Тихо!» Он прислушался. «Кажется, пронесло. Чего это он упал-то? Мы же все аккуратно ставили». Оставшиеся пакеты с моими вещами закачались, и крышка подполья слегка приоткрылась. «Пашка, смотри, смотри, там кто-то есть!» Крышка захлопнулась, потом снова приоткрылась, будто кто-то пытался вылезти снизу. «Держи ее!» — вскрикнул мальчик и кинулся на пол, пока вещи окончательно не рассыпались. Я побежала за Пашкой и легла сверху на пакеты, чувствуя, как кто-то
толкает крышку с другой стороны, пытаясь выбраться. Спустя минуту бесполезных попыток проникнуть в дом, крышку наконец оставили в покое, и я услышала, как в подполье кто-то забегал, заскребся, застучал по обратной стороне пола. «Пашка, кто это? Чуть не плача спросила я. Митя, что ли? Вы меня специально напугать решили? Это не смешно». «Да какой Митя? Он же в лагерь уехал. Это и правда воры, походу. Надо бабушку позвать. Она в милицию позвонит». Не надо. А то он моим родителям все расскажет». «Надо. Вдруг мы его не удержим. Или вдруг он вообще в окно залезет». «Да все, ушел вроде», — ответил Пашка и приложил ухо к полу. «Не слышно ничего. Все равно надо позвать». «Ладно, давай так. Я сейчас домой пойду, а ты зови бабушку. Завтра встретимся, и ты мне все расскажешь, что у вас там было». Мы попрощались, и Пашка ушел. И на этот раз через дверь, как все нормальные люди. Но только я собралась закрыться за ним, как мальчик, пулей влетел обратно, чуть не сбив меня с ног. «Закрывай, быстрее!» «Пашка, ты чего? Он там в углу сидит. Кто?» В дверь силой застучали, задергали ручку, пытаясь открыть. Сквозь широкие щели у самого пола протиснулись черные пальцы, заскребли дверь когтями. «Открой мне дверь!» Послышалось с другой стороны. «Это мой дом!» Нечеловеческий голос звучал все громче и громче, но дверь не поддавалась. Мы с Пашкой убежали обратно в гостиную и, не зная, где спрятаться, беспомощно сжались в углу, прислушиваясь к постепенно затихающему стуку. Внезапно к нему прибавился скрип пола, и я услышала шаги в соседней комнате. Они приближались. Из спальни вышла высокая бледная фигура, и, без труда разглядев нас в темноте, обратилась ко мне. «Стучат же, слышишь? Чего дверь заперла? И подполье всяким хламом завалила». «Бабушка?» «Домовой стучит. Открой». Никакие наши рассказы о том, что происходило, не помогли. Бабушка ничего не желала слышать. Она заставила нас разложить все вещи по местам, открыть входную дверь и оставить в гостиной на полу блюдце молока с печеньем. Причем все это мы делали под строгим запретом включать свет в полной темноте. Пашку она отвела домой. Не знаю, что там было. Мне он ничего об этом не говорил. Только после моего рассказа тихо пробормотал, что ему еще повезло по сравнению со мной. В наш дом он с тех пор не заходил, а по вечерам даже рядом появляться боялся. А вот мне пришлось провести в этом доме все лето. Как бы я ни боялась, но бабушка оставила меня спать в той же комнате, где я и была, а сама вернулась в спальню и закрылась изнутри. Стоит ли говорить, что той ночью я так и не смогла уснуть? Свет включать было нельзя. Конечно, вряд ли бабушка заметила бы что-то из своей комнаты, но я не решилась встать с кровати, и единственным источником освещения все так же оставалась тусклая настольная лампа. Долгое время ничего не происходило. Ни стука, ни скрежета, ни шагов. Тишина. Наверное, бабушка случайно спугнула этого вора, хоть и не поверила в него. Домовым назвала. Только тревога все никак не утихала. Особенно сложно было не думать о том, что бабушка оставила входную дверь открытой. Но в дверь так никто и не зашел. Вместо нее снова открылось подполье, и маленькая тень с горящими глазами проскользнула под стол. Звучит, может, и жутко, но я не испугалась. Это же деревня, здесь полно кошек. Но о том, как обычная кошка смогла открыть тяжелую крышку подполья, я как-то не подумала. «Кс-кс». Позвала я и махнула рукой. «Иди сюда». Тень выглянула из-под стола, бесшумно пробежала к кровати. Я опустила руку, чтобы погладить ее, но та внезапно поднялась на задние лапы
и, положив на край кровати свои руки с когтистыми черными пальцами, заглянула мне в лицо. Это ты мне дверь не открывала. Настольная лампа осветила сильно заросшее лицо, в котором с трудом, но все же проглядывали человеческие черты. Я даже не успела сделать вдох, чтобы закричать. Он зажал мне рот рукой, а второй погасил свет. Это мой дом. Соблюдай правила. Сказав это, он еще раз посмотрел мне в лицо и ушел в другой конец комнаты за оставленными угощениями. Всю ночь он ходил по дому, что-то двигал, что-то царапал, что-то приносил с улицы, делая вид, что меня здесь нет, и скрылся в подполье только тогда, когда сквозь шторы начал пробиваться утренний свет солнца, в котором стало видно, что именно он сделал с комнатой. Белый потолок и стены были измазаны в земле, кое-где виднелись отпечатки босых ног, пакеты вместе с одеждой, лежавшей в них. Он изорвал и лоскутками развешал по мебели, переломал игрушки, погрыз книги на полках. Еще неделю после этой ночи мы находили какие-нибудь вещи во дворе, разбитую посуду, лампочки, выкрученные из люстры. Но в основном это были какие-то мои вещи, ведь именно я разозлила его. По крайней мере, так говорила бабушка. Ох, разозлилась ты его, Дашка. Убирать теперь все это. Хоть бы он успокоился уже. Но с тех пор все было тихо. Я даже и не видела его. Слышала только иногда по ночам, как хлопает крышка подполья. Нужно было лишь соблюдать некоторые правила, чтобы не злить его. Так прошло все лето. Я уже и привыкла к постоянному, напряженному ожиданию опасности. Но городская квартира быстро помогла забыть обо всем. Буквально в первый же день моего возвращения. И спать я ложилась в полной уверенности, что никогда в жизни больше не увижу никаких монстров или чего-то потустороннего. Ночник в виде щенка тускло освещал комнату, разгоняя не только темноту, но и мои страхи. Но когда я внезапно проснулась посреди ночи, лампа уже не горела, а лежала на тумбочке, выключенная из розетки, и я потянулась, чтобы включить ночник снова. Рядом с кроватью послышался шорох, и чья-то рука грубо остановила меня. Соблюдай правила. Злобно прохрипел нечеловеческий голос. Это не твой дом! Закричала я, думая, что все это мне снится, и снова попыталась включить свет. Теперь мой. Соблюдай правила. Его глаза сердито сверкнули на меня из темноты и словно растворились в воздухе. С тех пор он все время был где-то рядом. По ночам я часто слышала, как он ходил по комнате, а днем домовой прятался в темных местах. Обычно он просто таскал еду из кухни, стучал, если был чем-то недоволен, а если все было в порядке, даже помогал по дому. Родители часто удивлялись, пыль почти не появлялась, сломанные предметы чинились сами по себе, потерянные вещи находились. Но стоило только ночью включить в квартире свет или запереть дверь кладовки, начинался настоящий кошмар. Он и сейчас живет со мной, несмотря на то, что прошло уже много лет, и я одна переехала в другой город. Я как-то уже привыкла к нему, иногда разговариваю с ним или о чем-нибудь прошу. Он никогда не отказывает, особенно если предложить какое-нибудь угощение. Только вот от резкого стука в дверь меня до сих пор в дрожь бросает. Ничего не могу с собой поделать.